Вот умора. Красавчик. И не говори. Это просто угар. Следующая серия — одна из наших с Треем самых любимых. Она называется «Большой Эл Гомосек и его гомояхта». В ней Стэн узнает, что его пес Спарки голубой. С чего вообще такое внимание к теме гомосексуальности? Ну, мы заметили, что в Америке у всех на слуху тема гейства. Но нам кажется, что одна грань гомосексуальности остается за кадром, а именно гомосексуальность животных. Знаете, люди часто вас спрашивают: «Ребята, вы встречаетесь или как?» В смысле, геи ли мы? Да. Ну, на полшишечки. Все мы немного голубые. Даже малыш Скретч. Точно. Вам, наверное, приходит немало писем от зрителей. О чем вам фанаты обычно в них пишут? У нас классные фанаты. Мы обожаем читать их письма. Каждую неделю нам пишут трогательные и проникновенные вещи. Давайте прочитаю. Дорогие Трей и Мэтт, у вас прикольный мульт. Это от Тома из Нью-Джерси. Почему Кенни постоянно умирает, да еще и так чудовищно? Потому что он бедный. Интересно, вы вставляете в сериал небольшие пасхалки? Что-то вроде награды самым внимательным фанатам? Да. Специально для самых хардкорных фанатов мы в каждой серии оставляем скрытые послания. Можно раз за разом пересматривать эпизод и каждый раз замечать что-то новое. Например, в этой серии, если смотреть очень внимательно, можно увидеть кадр, где я шпёхаю мамку Мэтта. Чего? На этой прекрасной ноте давайте перейдем к Большому Элу Гомосеку и его гомояхте. А сейчас беседа у камина с создателями Южного парка Мэттом Стоуном и Треем Паркером. А ну-ка! Привет, я Трей Паркер. А я Мэтт Стоун. А это Скретч. Поздоровайся, старик. Серия называется «Слон ебет свинью». Но канал сменил название на «Слон занимается со свиньей любовью». Это глупо, потому что будь слон верхом на свинье, он бы не занимался с ней любовью, он бы ебал ее. Вы согласны, что эта серия доказывает, что Мэтт Стоун и Трей Паркер просто отбитые извращенцы? Скажите мне, что такого отбитого и извращенного в близости двух существ? Вот что мне интересно. Вы говорите о сплайсинге генов ДНК по собственному опыту? Да, я вот создал Трея, скрестив помидор и камбалу. Есть ли у вас моральные убеждения касательно вмешательства в естественный ход природы? Мы с Мэттом оба считаем, что генная инженерия — это круто, и нужно скрещивать все подряд. Ведь только так мы сможем стать идеальными существами, верно, старик Скретч? Надо скрещивать свиней со слонами и помидоры с бренди. Я бы вот скрестился с Бренди Норвуд. Садитесь поудобнее, расслабьтесь и наслаждайтесь. Слон ебет свинью. Боже, а теперь метнись на кухню, сука, и приготовь мне пирог. Туса была что надо. В общем, серия, которую вы увидите, наша самая любимая. Она называется «Смерть». В ней дедушка Стэна хочет умереть, а все родители Саус Парка митингуют против шоу на ТВ. Мэтт и Трей, давайте перейдем к делу. Нужно ли разрешить старикам умирать от руки любимого человека? Мы с Мэттом поддерживаем эвтаназию. Мы считаем, что когда ты достигаешь определенного возраста, то все вокруг становится невыносимо скучным и причиняет боль. И тебе должно быть разрешено, ну, вы поняли, от руки любимого. Поэтому я попросил семью пристрелить меня в 30 лет. Кто такие Терренс и Филипп, и почему они так отличаются от остальных? Терренс и Филипп — это шоу, которое так любят смотреть мальчики Саус Парка. Они канадцы, поэтому такие глупые. По-вашему, сколько жизней уже потерял Кенни? Этот запас когда-нибудь иссякнет, как в видеоигре? Люди должны кое-что понять про ситуацию с Кенни. Мы с Треем его создали, поэтому если мы хотим его убить, то убиваем. Это наше право, отстаньте от нас. Так вы, ребят, антисемиты, как некоторые считают? Многие обвиняли Южный парк в антисемитизме. Но вот я еврей и горжусь своим происхождением. Уверенно могу заявить, что я не антисемит. А вот я — да. Ну а теперь расслабьтесь и наслаждайтесь смертью.